Этапы монтажа алюминиевой перегородки. Для начала нужно освободить пространство от лишней мебели. Следующее, нужно подготовить верхний трек, отрезать его в размер, замонтировать. Следом установка идет боковых створок, так как они статичные и никуда уже не будут двигаться. И после этого устанавливается одна раздвижная створка. И только когда мы проверили, что все у нас идеально ходит, что одна створка не мешает другой, устанавливаются декоративные накладки. А если вы хотите, чтобы ваши перегородки прослужили долго и качественно, то обращайтесь к профессионалам, и мы вам с этим поможем.